Смех, улыбки и волна позитивной энергии. Патриотический концерт «С любовью к родному городу» прошел в столице региона в рамках празднования Дня города. Одними из первых на сцену вышли участники хора многодетных семей. На Дне города они выступают не впервые. Очень волнительно, дети переживают. Кажется, что сейчас забудешь слова, кажется, что сейчас что-нибудь сделаешь не так. Ну а в общем-то такой позитив, заряд энергии нас поддерживают наши вот мужья, наши семьи. Порадовать самарцев приехали и гости из ближайших республик, например, Башкортостана. Коллектив «Барабанщиц» уже четвертый раз поздравляют Самару с Днем города. Мы с большим удовольствием ждем приглашения каждый год и приезжаем в данный город. И с такими эмоциями, это незабываемое впечатление для нас, для всего нашего коллектива, поздравить самарцев с таким прекрасным днем. Зрителей порадовал сводный оркестр Всероссийского фестиваля духовых оркестров на сопках Маньчжурии. На сцену вышли более 350 музыкантов. Поздравить город приехали 12 коллективов из разных городов страны. Оркестр исполнил вальс на сопках Маньчжурии, который впервые прозвучал в 1907 году в Струковском саду. Со сцены к горожанам обратился в РИО губернатора Самарской области Вячеслав Федорищев. В очередной год своего развития Самара показала, что она сильная, Самара красивая, Самара талантливая. И впереди у нас очень много больших свершений. Мы с уважением смотрим в прошлое, на победы наших великих родителей, на победы наших великих земляков. Мы с уважением смотрим в будущее, на наших молодежь, на наше молодое поколение. Город Самару с днем рождения. Вперед, вперед, вперед. Самара, с праздником! Для собравшихся выступили заслуженный артист России Сергей Трофимов и группа «Ума Турман». Для зрителей они исполнили свои известные песни и поздравили самарцев с днем города. Процветание и жизни людей, горожан Самары достойны великой истории этого города. Приятно всегда приезжать вам в город, потому что он какой-то такой широкий, открытый, и люди здесь очень хорошие. Мы поздравляем от всей души город Самару и всех горожан. Желаем всем счастья и удачи, чтобы город процветал, развивался, рос. Тем более место удивительной красоты, вообще удивительной красоты природа. Моя, наша родная река Волга. После концерта самарцев ждал дополнительный транспорт, чтобы все желающие смогли добраться до дома. Полина Чулюкова, Константин Головин. События.